Какая сейчас гуманитарная ситуация в подконтрольной Украине, Луганской области? И если вам известно, что происходит сейчас в гуманитарном смысле на неподконтрольной? Вы знаете, я внимательно слушал своего коллегу и, и товарища Павла Ивановича Жибривского. И он настолько подробно все изложил, а у нас с ним проблемы идентичные на 99% что, ну, к сожалению, нравится или нет, но я абсолютно каждое его слово готов подтвердить. Благодаря, наверное, все-таки Господу, обстановка на линии разграничения в Луганской области пока мест намного спокойнее, чем на соседней Донецке. Тем не менее, я получил только лишь со сегодняшний день четыре доклада нашей агентуры. О том, что противоположная сторона стянула тяжелую технику непосредственно к линии соприкосновения. Явно это делается не для того, чтобы позволить отремонтировать линии электропередач, не для того, чтобы отремонтировать водопровод, который мы продолжаем через попасную снабжать в ту сторону водой. Ну, надеюсь, что наши. Военнослужащие к этому готовы, и мы, в принципе, ожидаем такого развития событий.